Ремонт дорог в городском округе Серпухов продолжается. Совсем скоро автомобили поедут по новому асфальту на улице Фирсова. Работы по замене бордюрного камня и укладке нового покрытия в самом разгаре. Временно будет перекрыто движение на участке дороги от пересечения улиц Фирсова с Ворошилова до пересечения Фирсова с Советской. Ремонтные работы пройдут с 21 по 24 и с 28 по 31 августа. В дальнейшем на этом отрезке будет организовано двухстороннее движение.